администрации Донецкой области. Стояли люди, разбитые на десятки. Всего то, что я увидела, их не больше шести сотен. Они хаотично расположены возле здания Донецкой администрации и Донецкого облсовета. Они настроены агрессивно, но это отдельная, совершенно имплементированная в Донецкую э, ситуацию жизнь извне. Та информация, которую я получила от общения с руководителями Донецкой, Донецкой области, мне сказали о том, что эти люди э, делятся на две части. Во-первых, это представители и сотрудники спецслужб российской федерации. Во-вторых, это люди, нанятые ими, которые достаточно агрессивно себя ведут. Сегодня в здании службы безопасности Украины в Донецкой области приблизительно около 400 человек находится, в том числе вооруженные. Часть из них вооружены э, тем э, оружием, которое они непосредственно украли э, в службе безопасности Украины э, Донецкой области. Около 200 человек находится в здании э, администрации области. Также среди них небольшая часть тех, кто имеют оружие и пользуются оружием. Для меня очень важно было увидеть, что эта агрессия, которая сейчас вот таким образом инсценирована, ничего не имеет общего с жизнью и желаниями, мнениями Донецком. Так я это почувствовала, так я это увидела. Все люди, с которыми мне удалось переговорить, а это нормальные, мирные люди, которые живут, работают, учатся в Донецке. Они категорически не хотят никакой агрессии, никакой войны, никаких противостояний. Люди просто хотят мирно жить. Я также могу твердо сказать, что все мои э, общения сегодня с представителями донецкой власти, а также с представителями антикризисного штаба, который создан в Киеве, говорят о том, что власть на месте полностью действует профессионально. Есть стопроцентная готовность и понимание, как избавиться от этой агрессии, которая мешает нормальной жизни. Я вижу не только готовность, но я уверена, что в ближайшее время эти очаги нестабильности будут ликвидированы мирным, законным и эффективным путем. С представителями власти. А с представителями бизнеса? Я уверена в том, что в ближайшее время... Мирным путем правоохранительные органы Украины все сделают для того, чтобы эти очаги агрессии были устранены раз и навсегда. Потому что они искусственные, потому что они не держатся на поддержке донича, потому что они привнесены извне. Я думаю, это считанные дни и жизнь, спокойная жизнь восстановится.